Добрый день, друзья! У нас сегодня опять солнечный денек. Прошу прощения у вас за голос. К сожалению, я простыла. Очень сложно разговаривать мне. Но я обещала вам показать нашу парусную регату. И поэтому специально сегодня приехала сюда, чтобы поделиться с вами этой красотищей. Нахожусь на пляже Полярная звезда. Хочу сказать, что полюбуйтесь, пожалуйста, этой красотой. А я сегодня немножко помолчу. Желаю вам всем отличного настроения. И, пожалуйста, не болейте, как я. Берегите себя и своих близких, друзья.